Там, в Люблине, вдали от здешних дел, вне запада, востока или юга, июнь нам песни ласковые пел, и было нам спокойно друг у друга. Студенты, шумно занявши сады, из магазинов выносили пиво, а нам хватало в озере воды и уличек бродить неторопливо. Там, в старом месте, в тесном кабачке, за сотню злотых, будучи богаты, мы пели от души и налегке Вертинского, Высоцкого, Булатова. Нам говорились добрые слова, раскрывши вдруг чудесность польской речи. Ко мне твоя склонилась голова, когда я обнимал тебя за плечи. От брамы Гродской ты меня вела к базилике отцов доминиканов. Как славно мы забросили дела, встречая лето в Люблине, кохан. Твой легкий каблучок приветил чич, и от архикатедры с благовестью мы топали счастливые, как есть земные по Краковскому предместью, к аллее, где Сквудовская Кюри и чувство веры в близкое, родное, и дальше к чувству дома у двери, раскрытой в мир, прикрытой для покоя. Нам имя Люблин с именем любви вошли, запали в сердце неделимы. И если вдруг печаль навею зиму, ты имя Люблин тихо назови. Литературно-музыкальный салон, конечно, это все мои друзья, это наши гости из разных городов, это тема, и в первую очередь, кстати, киевская тема, потому что очень важен этот киевский дух, сохранение, вернее, киевского духа, духа интернационального, доброго, честного, исконного. Киев вырос из-под земли. Вот я всегда себе представлял, что если Москву, например, накрепли, вот вам Москва, Петербург поставили, мне кажется, его поставили, а Киев, он вырос из земли. И для того, чтобы понять этот дух, нужно впитать в себя все эти токи. Киев всегда был добрым, всегда был раздумчивым, вдумчивым городом. И поэтому, особенно в нашем городе, который находится на пересечении культур, очень важно понимать его дух и сохранять память о тех, кто был до нас, и о тех, кто создавал его историю и культуру. Кстати, вот я недавно ехал от железнодорожного вокзала в очередной свой приезд в Киев, и увидел, что улица, бывшая улица Коминтерна, теперь носит имя другого человека. В общем, врага Коминтерна, скажем так. И мне было досадно, потому что этот человек мало имеет общего с Киевом. Он пришел сюда на штыках. Он преследовал инакомыслящих. Здесь творились погромы. Жаль предков, лежащих в земле. Жаль Булгакова, который переворачивается в земле. А все табличи уже поменяли. Вот. И я хочу сейчас исполнить песню «У моря», которая, собственно, она посвящена городу Севастополю. Но здесь тоже тема памяти идет сквозной нитью. Я когда-то писал стихи о любви несчастливой. И собирался на фестиваль, такой есть грандиозный фестиваль на нашем украинском пространстве, «Балаклавские каникулы». И вот вдруг передо мной возникла субстанция «Море», и я понял, что мои личные переживания, они мелкие по сравнению с этой стихией. И возникла тема, возникла привязка. И вот в последний свой приезд, минувшим летом, я побывал на 35-й батарее. Я был там, где вот разрушена эта башня, я видел эти валуны, на которых грудились солдаты, которые изо дня в день ждали, что придет транспорт их забирать во время последних дней. Что меня очень тронуло, что для меня является очень важным. Что я хочу именно сейчас сказать. У моря. Mm-hmm.
Своей